Друзья, всем привет! Меня зовут Олег Лысак, для тех, кто меня еще не знает. Я, как и многие из вас, хочу жить в современной, красивой, независимой, некоррупционной стране под названием Украина, в которой превыше всего будут демократические ценности. Для этого я считаю, что мы должны выносить на суд общественности все проявления коррупции, беспредела со стороны государства по отношению к своим гражданам. Вот, друзья представляю вашему вниманию, в моих руках находится решение Европейского суда. Европейский суд рассматривал позов предпринимателя, в которой коррумпированные чиновники, ухилянты, во время войны забрали имущество. Все это происходило при поддержке коррумпированных полицейских. Вот сотрудники полиции. За этим за всем наблюдают. А вы представьте мне, пожалуйста. Старший командир полиции, командир роты, управляет Церковь Киевской области, предоставит мою семью. Mm. Mm. А вы представьтесь, пожалуйста. Модерн ну, батальона управления патрульной полиции Церковь Киевской области, старший командир полиции, ты можешь... Сейчас совершается уголовное преступление. Сейчас я, личную я собственность пытается... Уже ограбили, 50 тысяч гривен забрали. Пытаются я снова сделать. Без решения, вы вы считаете, вы без решения суда. То бишь без решения суда вы считаете, что можно? Я сейчас вообще Мы сейчас с правдой что вы запарковали... Мы пытаемся я против... против... Потому что я, пыта... я пытаюсь противодействовать преступлению. Добрый сейчас апрель. совершается преступление. Полиция, вы наберете порядок в городе или нет? Я нет сказал. решения суда. Я Срезали замки. Я нет, не все я сказал. сказал. Срезали замки, вломились в частную собственность. Ну, будет какая-то реакция полиции или нет? Или людям надо себя защищать? Или людям себя надо защищать с оружием в руках? Вы защитите вот человека, вот стоит перед вами инвалид второй группы, она предприниматель. Должно быть решение суда. Молодой человек, вы в институте юридическом учились? Как статья 41 Конституции Украины. Без решения суда никто не может быть позбавлен права властности. Обращаюсь к президенту Зеленскому. Посмотрите, что рейдеры делают предпринимателями. Это один из немногих предпринимателей, который еще не уехал на Польшу. Вот сотрудники забрали, побили продавщицу, забрали кассу 50 тысяч. И вот понагоняли сюда полицаев, тетушек. И вот ей отказал суд первой инстанции, суд второй инстанции, третьей инстанции. То бишь все суды покрыли, покрыли преступления. И вот только Европейский суд в городе Страсбург единогласно решил, что Права этого человека нарушены, что держава Украина проявила коррупцию, нарушила закон и нарушила права человека. И присудил компенсацию в 120 тысяч. Друзья, вдумайтесь, это во время войны государство Украина выплатило за действия коррумпированных преступников, чиновников, которые работают в наших горосполкомах и коррумпированных полицейских, предпринимателю компенсацию в 120 тысяч. Вот, друзья, в моих руках следующее решение Верховного Суда Украины. И точно за такие же преступления казначейство выплатило этому же предпринимателю в 324 тысячи. И это все вот в этом году, ну буквально несколько месяцев назад. И я хочу спросить вам, ну что, у нашего государства сильно много денег. Почему люди, которые нарушили закон первый раз, продолжают работать и нарушать законы дальше? Почему полицейские, которые это покрыли, продолжают работать на этих же должностях и дальше продолжают покрывать эти же, эти же преступления? На эти деньги можно было купить ну, большое количество дронов. Можно было заасфальтировать дороги, построить детские площадки. Нет, государство покрывает преступников, чиновников и платит за них безумные компенсации. Друзья, по всему по этому поводу я не один раз обращался в национальную полицию. Мои заявления просто остаются без ответа. Обратился с жалобой на полицию Украины в НАБУ. Мне через месяц пришел ответ, что мое заявление с жалобой на полицию они переслали на рассмотрение в полицию. Что является нарушением закона Украины про звернение громадян. Друзья, ну до каких пор это будет продолжаться? Ну что это за страна такая? Где эти демократич, обещанные нам демократические ценности? Если само государство нарушает закон, если преступников никто не наказывает, они продолжают, их покрывают, и они продолжают далее работать во власти и совершать такие же самые преступления. Все да. актов, ничего не дают. Ходила, обращалась, вот полиция стоит, наблюдает. Воруют и бумаг нам не дают, понимаете, никаких. На дачу себе повезло. Сейчас идет очередной суд в Киеве. С этим же предпринимателем там чиновники-беспредельщики забрали у него имущество на 700 тысяч, присвоили, распродали. Согласно конституции. Согласно Конституции Украины, статья 41, никто не может быть позбавлен права властности без решения суда. Я прошу полицию защитить меня и мое имущество. Вот такая у нас полиция. Сейчас забирают мою частную собственность, вот якобы представители власти. Вот я в присутствии полиции прошу, чтобы был составлен акт с подробным описанием того, что у меня изымается. Двое полиция. Да, можно, рельгия, можно, можно так им забрать, да? Инструкции. Все. Я знаю, какие у него акты, я Понял, понял. В общем, Они частное должны... имущество можно забрать. Они... И полиция все это покрыла. Друзья... Коррупционеры и преступники, они как тараканы. Вот только вы заходите на кухню, включаете свет, и все они разбегаются. Поэтому, если вам известны какие-то факты, факты, коррупции, факты злоупотребления своей властью должностными лицами, пишите мне, будем вместе придавать, придавать всем этим действиям огласку, будем вместе с этим бороться. Также хочу уже в седьмой раз обратиться к президенту Зеленскому. Владимир Александрович, мы голосовали за вас и за вашу команду. Вы нам обещали борьбу с коррупцией. Вы посмотрите, что происходит. Судьи-взяточники прямо открыто в судебном заседании требуют взятку с людей, вызывают в зал заседания полицию. И вместо того, чтобы судью этого как-то привлечь, провести какие-то следственные действия, так наше государство дает ему еще охрану. Следующие судебные заседания проходят под охраной. приїжджає спецназ 20 вооружених чоловік. І вмість того, щоб захищати нашу родину на фронті, вони захищають суддю корупціонера від громадських активістів, від общественних активістів. Приїхала поліція. Значит, шановна поліція, просимо у вас зайти до залу судового засідання. Тут був склон злочин. Суддя Позарецька в присутності свідків вимагала хабаря. Значить, тут путем... Підробних документів віджимають майно у приватного підприємця, у інваліда другої групи. Ми вимагаємо, щоб держава захистила нас від рейдерів. Ось ці рейдери, які торгують чужими майновими правами. І суддя Позарецька, у присутності я сам особисто чув. Є ще інші свідки. Вимагала хабаря: 40 тисяч гривень за захист підприємців від рейдерів. Ми у 10-му місяці ми вже повідомили поліцію. Вот про цей факт, але не одвіту, не привіту. Ну нема ніякої реакції в правоохоронних органах. Ми, ми звертаємося до президента Зеленського і вимагаємо захистити захистити громадян України від корумпованих суддів і рейдерів. А також а також вимагаємо правоохоронні органи вжити заходів для того, щоб притягнути до відповідальності корупціонерів, взяточників, рейдерів і жуліків. Це, подія. Це, це, це у 10 му місяці прошлого року Світлана Васильна подала заяву до поліції, і нам не зрозуміло, чому до цього часу поліція не прореагувала на це. Чому ця суддя до, до, так, до цього так, часу так. веде засідання? Чому ми не довіряємо їм? Це наше право. Для з'ясування всіх обставин. Тому зараз я пропоную почекати вам. Да. И там так, и... чекаем. Друзья, это вы называете демократическими ценностями? Это за это гибнут наши воины на фронте? У всплыву, и если мы сами не наведем порядок в своей стране, то никто за нас его не наведет. Нам обещают восстановление Украины за счет иностранных инвестиций. Какой иностранный инвестор будет вкладывать деньги в такую коррумпированную, в такую страну, в которой чиновники просто без суда и следствия, вопреки Конституции и законам Украины, отжимают имущество у наших граждан? а суды и полиция бездействуют. Поэтому, друзья, призываю вас всех сплотиться и всем вместе объявить бой этим преступникам во власти. Доброго дня! Представьтеся, будь ласка. Здравствуйте! Головахина Нина Ивановна. Что трапилось? Расскажите нам, будь ласка. У меня в Тихомолку своровали мой магазинчик на спуске Богдана. А хто пограбував ваш магазин? По словам, як коли-то в коридорі Савін сказав, що там вместо магазинчика буде автостоянка. Скажіть, будь ласка, скільки вам років? 79. Мою земельну ділянку, яка знаходиться у місті Черкаси в престижному районі, хотіли віджати елементи. Криминальные, которые сейчас находятся в деяких этих партий у Черкацких міській раді В то время как наши защитники сражаются на фронте, чиновники уклонисты, с полицейскими уклонистами, грабят их родителей, их родственников, их, их близких, без решения суда, с нарушением Конституции Украины и закона Украины, просто приезжают и без суда и следствия забирают у них имущество. Полиция все это покрывает. ДБР все это покрывает, прокуратура все это покрывает. Друзья, куда мы катимся? Разве за такие демократические ценности воюют наши войны на фронте? Не волнуйтесь, не волнуйтесь, пожалуйста. Кто пограбовал ваш магазин? Ну, я считаю власть. Нам рассказывают, что после войны инвесторы иностранные будут складывать деньги в нашу страну, будут ее расстраивать, восстанавливать. Но, друзья, какой нормальный инвестор? вложит в деньги в такую коррумпированную страну, где эти деньги будут не защищены. В ту страну, в которой чиновники просто забирают имущество своих граждан в нарушение Конституции и законов Украины. В такой ситуации может оказаться каждый. И вот чтобы такого не было, я предлагаю почаще собираться в видеорежиме, прорабатывать данные ситуации с комментариями. И думаю, что только так мы сможем сделать нашу страну лучше. Спасибо, друзья, что смотрели меня. Я буду далее снимать такие видео и предоставлять их вашему вниманию. И рассчитываю на вашу помощь.